Она покорила миллионы, играя хладнокровных и сильных женщин, но сама оказалась в ловушке образа, который разрушал ее изнутри. Ее называли символом турецкого телевидения, но за кадром ее преследовали ярлыки, одиночество и тишина. Ее возносили за роли, которые оставляли шрамы в душе, а одна сцена изменила все. Жестокий скандал, обвинения, которые могли навсегда перечеркнуть карьеру, молчание, которое длилось годы, и неожиданное исчезновение со сцены, как актриса, которую обожала вся страна, превратилась в героиню, которую начали избегать даже коллеги. Почему она ушла на пике славы? И что заставило ее вернуться, когда, казалось, было уже поздно? Сегодня вы услышите то, о чем молчали официальные интервью. Самое важное в конце. Денис Чекер. В экранах холод, сила, безжалостность. В жизни тишина, одиночество, удушающая цена за признание. Ее называют одной из самых жестких героинь турецкого телевидения, но никто и представить не мог, какую цену она платила за каждый аплодисмент. Сегодня мы начинаем путь сквозь ее маску. Ту, что прилипла к лицу, как воск, когда роль становится клеткой, а слава – ловушкой. Перед камерой – идеальные реплики. За камерой – шепот, слухи, равнодушие. Что происходит, когда миллионы обожают твою героиню и ненавидят тебя? Почему женщины в кадре становятся символом силы, а вне его – изолированными фигурами на обочине шоу-бизнеса? Денис Чекер не просто сыграла жестких женщин. Она жила ими. Ее глаза слишком часто говорили то, что язык боялся озвучить. И сегодня мы заглянем туда, куда свет софитов не доходит. Это не просто рассказ об актрисе. Это история человека, который пытался быть услышанным в мире, где громко звучит только выдумка. И где реальность приходится прятать за макияжем, корсетом и броней из острых реплик. Кто она на самом деле? Что она скрывала за каждым резким взглядом? И почему сильная женщина в кадре может оказаться самой уязвимой в жизни? Оставайтесь до конца. Самое тяжелое еще впереди. Она родилась в самом сердце Турции, в Анкаре, в семье, о которой никто не писал в газетах и не говорил по телевизору. Детство Денис прошло в обычной квартире, среди простых разговоров и будничных забот. Но даже тогда в ней было что-то неуловимое, какая-то особенная тишина. Она не стремилась выделяться, не играла на публику. Ее игра начиналась глубже, в наблюдении. Она умела смотреть на людей так, будто читала их изнутри. И в этом была не детская наивность, а интуиция взрослого человека, который уже что-то знает о боли. С годами эта особенность только усилилась. Денис все чаще ловила себя на том, что хочет понять, почему люди скрывают свои настоящие чувства, зачем надевают маски. Именно этот внутренний вопрос и привел ее в театр. После окончания школы она поступила в Государственную консерваторию Хаджитепе, туда, где учат чувствовать по-настоящему. Здесь она впервые узнала, что эмоции – это не слабость, а инструмент. Что голос может быть оружием, а тишина – самой громкой репликой на сцене. Учеба была суровой. Без скидок. Театр не для нежных душ. Он требует жертв. Денис приходилось бороться за каждую роль, за каждую минуту доверия преподавателей. Она была не самой яркой, но самой упорной. И пока другие старались быть заметными, она старалась быть настоящей. Это стало ее кредо – не играть, а жить. И именно это отличало ее от сотен других. Те годы стали для нее кузницей. Она потеряла многое – время, личные связи, наивные мечты. Но обрела главное – сцену как убежище. И искусство как единственную форму правды, которую никто не мог у нее отнять. Первые шаги в телеиндустрии Денис делала осторожно, почти неслышно. Она знала цену спешки и не стремилась к быстрому успеху. Ее лицо впервые мелькнуло на экранах в эпизодах, где имя в титрах значило меньше, чем фон за плечами. Но все изменилось, когда ей доверили роль Ферхунди в сериале «Опавшие листья». Это не была главная героиня,
не было в ней ни милоты, ни сочувствия, только холод, расчет и внутреннее напряжение. Образ, который зритель должен был ненавидеть. И он возненавидел. В тот момент Денис Чекер не просто попала в центр внимания, она оказалась в эпицентре общественной неприязни. Люди не делали различий между актрисой и ее героиней. На улице ей кричали обидные слова, в соцсетях появлялись угрозы. Кто-то даже плевал в ее сторону, когда она выходила из театра. Все это не за поступки, не за слова, а за то, как безупречно она сыграла жестокую женщину. Парадокс: чем сильнее был ее талант, тем больше зритель верил, что это она и есть. Денис не комментировала происходящее. Не оправдывалась, не возражала. Она просто играла дальше. Но внутри росло другое. Одиночество. Отчуждение. Роль, написанная чужой рукой, прочно вросла в ее собственную жизнь. Люди перестали видеть в ней личность. Она стала той самой, которая разбивает судьбы в кадре и, как считалось, делает это с удовольствием. Однако именно этот конфликт между образом и реальностью превратил ее в актрису нового уровня. Денис поняла, что может управлять вниманием зрителя не за счет внешнего, а за счет внутренней энергии. Она училась быть не красивой, а настоящей. И чем больше ее осуждали, тем сильнее становилась ее игра. Эта роль принесла ей не только известность, но и понимание главного: экранная сила может разрушить реальную жизнь, если не удерживать границы. Но кто удержит, когда сам зритель хочет, чтобы ты всегда была в роли? После «Опавших листьев» предложения посыпались одно за другим. Но Денис не хваталась за каждый сценарий, она выбирала, почти как хирург перед операцией. Ее выбор пал на драму «Эфет», а чуть позже – на исторический эпос, который изменил все «Великолепный век». Там она сыграла Хатидже Султан, женщину из самой сердцевины дворцовых интриг, окруженную тайнами, предательствами и борьбой за власть. Казалось бы, роскошные наряды, величественные интерьеры, статус королевской особы – мечта для любой актрисы. Но за этими кадрами скрывалась совсем другая реальность. Рабочие дни длились по 14 часов. Тяжелые корсеты, жаркие декорации, бесконечные дубли. Физически было тяжело, но куда тяжелее эмоционально. Снова сильная, снова холодная, снова женщина, которую зритель должен бояться и уважать, но не любить. Денис понимала, ее заклеймили. Индустрия не предлагала ей нежности, легкости, романтики. Только силу. Только строгость. Только напряжение. И она играла. Не потому, что хотела, потому что умела. Внутри нарастала усталость. Не только от работы, от ощущения, что все, что она делает, воспринимается как нечто должное. Никто не спрашивал, что чувствует актриса под тоннами макияжа и под слоем ожиданий. Для зрителя это был очередной триумф. Для нее еще один шаг в сторону внутреннего опустошения. Она стала символом экранной строгости. Лицом женской власти. Но реальность была совсем иной. Чем выше она поднималась, тем меньше оставалось воздуха. И тем меньше оставалось места для самой себя. Она не знала, как выбраться из этого замкнутого круга, ведь отказаться от образа значит отказаться от славы. А отказаться от славы значит исчезнуть. Настоящим испытанием на выносливость стал для Денис сериал «Бывшему бандиту не быть властелином мира». Этот проект, многолетний, масштабный, с бешеными рейтингами, окончательно закрепил за ней образ женщины, которую невозможно сломать. Она была в кадре как гранит, твердая, неуступчивая, почти безэмоциональная. Ее персонаж держал сюжет, как колонна держит здание. Миллионы зрителей привыкли к этой роли, как к части собственной жизни, включали телевизор, чтобы снова увидеть знакомое лицо силы. Но вне кадра Денис все чаще ощущала, как та самая сила становится ловушкой. Она жила по расписанию съемок. Она просыпалась в темноте и возвращалась домой, когда город уже засыпал. Личная жизнь перестала существовать.
Праздники проходили мимо. Звонки родных стали редкостью. Даже тишина, когда случалось, была враждебной. Она привыкла быть в образе, но это стало второй кожей, от которой уже невозможно избавиться. А потом, словно гром среди ясного неба, ее внезапный уход из проекта. В 2018 году новость о том, что Денис Чекер больше не будет сниматься в ключевой роли, ошеломила всех – зрителей, коллег, продюсеров. Никто не понимал, почему. Кто-то говорил о конфликте с режиссером, кто-то – о проблемах со здоровьем. А кто-то шептал, она просто больше не выдержала. Сама актриса лишь коротко призналась, это решение далось нелегко, но я знала, дальше будет хуже. В этих словах было все. Она выбрала остановиться в мире, где ценят тех, кто не останавливается никогда. Это стало ее первым публичным жестом слабости. Но именно он оказался ее первым настоящим актом силы. Потому что отказаться от всего, что ты строила годами, страшно. Особенно, когда понимаешь, индустрия не ждет, не прощает и не возвращает. Год спустя имя Денис Чекер снова оказалось в центре внимания, но на этот раз не благодаря ее ролям, а из-за громкого скандала. Несколько женщин обвинили актрису в том, что она якобы оскорбила их из-за того, что они носили хиджаб. Заголовки взрывались один за другим. Звезда бандита унизила мусульманок, женщина с экрана вновь проявила жестокость в реальности. Образ, который долгие годы создавался на телевидении, словно воскрес, но уже вне сценария и камер. Люди не просто поверили, они захотели, чтобы это оказалось правдой. Актриса все отрицала. По ее словам, фраза, которую вырвали из контекста, была искажена и перекручена. Она не произносила ничего, что могло бы задеть веру, традиции или выбор других женщин. Но машина общественного мнения уже работала на полную мощность. Поддержки было мало. Даже коллеги отмалчивались. В индустрии, где скандалы быстро сметают репутации, большинство предпочитает держаться подальше от огня. Месяцы длились как вечность. Камеры преследовали ее на улице, каждый шаг попадал в таблоиды. Денис боролась, не крича, не обвиняя, не оправдываясь, просто жила, проходя через грязь чужих интерпретаций. И только когда прокуратура официально сняла обвинение и отказалась возбуждать дело, стало ясно, фактов нет, состава нет, правонарушения не было. Но даже это не принесло облегчения. Потому что в глазах части публики Денис все равно осталась той самой. Тенью от своих экранных героинь. Вновь не за поступок, а за восприятие. Скандал ушел, но осадок остался. И, возможно, именно в этот момент актриса поняла, репутация не броня, а тонкое стекло, которое трескается от одного удара. После ухода из «Бандита» и тяжелого скандала Денис Чекер будто растворилась. Она исчезла из эфира, не появлялась на премьерах, игнорировала светские мероприятия. Не было ни громких заявлений, ни драматичных постов в соцсетях. Только тишина. На фоне бурной карьеры и постоянной публичности это исчезновение казалось пугающим. Многие решили, все, это конец. Кто-то шептал о депрессии, кто-то о разрыве с индустрией. Одно было ясно – актриса уходит. Возможно, навсегда. Но за этим молчанием скрывалось не поражение, а редкий, почти невозможный в мире шоу-бизнеса выбор – выбрать себя. Отказаться от предложений, не бежать за вниманием, не цепляться за славу. В течение этих лет Денис восстанавливала себя. Ментально, эмоционально, личностно. Она не искала роли, она искала тишину. И находила ее. Не в аплодисментах, а в повседневных деталях. В одиночестве. В паузах, которые раньше казались опасными. Интервью. Нет. Публикации в журналах. Только старые. Ее имя почти перестали упоминать, и, как это часто бывает, с забвением пришло облегчение. Это была не слава, а спокойствие. Настоящее. Драгоценное.
И только те, кто был рядом в эти годы, знали, она не ушла. Она ждала. И дождалась. 2021 год стал для Денис Чекер моментом возвращения. Без шума, без помпезных анонсов, она вновь появилась на экране в драматическом сериале «Невиновность». Проект сразу получил отклик у зрителей, но было ощущение, что для самой Денис это не просто роль, а своего рода исповедь. Ее героиня, женщина, пережившая предательство, давление и борьбу за собственную правду, словно стала отражением самой актрисы. Только теперь зритель увидел не просто силу, а боль, усталость, раны. Все то, что долгое время пряталось за жесткими образами. Но в этой боли была особая красота. Ее игра стала глубже, спокойнее, насыщеннее. В каждом взгляде – годы, в каждой паузе – история, которую не нужно озвучивать. Словно сама жизнь переплавилась в мастерство. Это уже не была та же Денис Чекер. Она изменилась. Она вернулась не ради внимания, а потому что была готова. Потому что внутри снова появилось место для сцены. Позже она снялась в веб-сериале «На самом деле то свободно». Работа, которую выбрала не ради рейтингов, а ради идеи. Там снова была та самая тема внутреннего освобождения, поиска себя, жизни после бурь. И это стало четким сигналом. Теперь она сама выбирает, как звучать ее голосу. Без навязанных ролей, без давления продюсеров. Только то, что действительно важно. Возвращение Денис стало напоминанием, что настоящая актриса не исчезает, она просто ждет, пока утихнет шум. И выходит на сцену, когда имеет что сказать. Личная жизнь Денис Чекер долгие годы оставалась тайной за 7 замками. Она никогда не давала поводов для таблоидов, ни откровенными признаниями, ни вызывающим поведением. Все отношения, о которых писали СМИ, были либо слухами, либо предположениями. Иногда ее имя связывали с партнерами по съемочной площадке, но ни одно из этих предположений не получило подтверждения. Актриса упорно хранила молчание, возможно, потому что слишком хорошо знала, какой ценой дается ей хотя бы иллюзия покоя. Именно поэтому в 2023 году, когда стало известно, что Денис вышла замуж за бизнесмена Белихана Байкала, новость вызвала не столько удивление, сколько уважение. Она сумела сохранить это событие в тишине. Ни фото со свадьбы, ни интервью, ни громких заявлений. Только факт, который всплыл уже после, когда пара сама позволила узнать. Это был не союз для обложек, а, похоже, самый личный выбор. Без шума. Без позы. Денис показала, что счастье не то, о чем кричат, а то, что бережно хранят. Ее новые снимки в соцсетях, спокойные, тихие, сдержанные, стали отражением ее нового этапа. Больше не нужно было играть. В ее глазах больше не было напряжения. Только усталость, превратившаяся в уверенность. И нежность, редкая, неигранная. Брак с Белиханом стал для многих неожиданностью, но именно он завершил тот путь, на котором Денис слишком долго оставалась одна. Она не изменилась. Она просто позволила себе быть счастливой. За плечами Денис Чекер – десятилетия боли, борьбы, славы и тишины. Ее называли «железной женщиной», турецкой ледяной королевой, актрисой, от которой становится не по себе. Но теперь становится ясно, эти ярлыки были только попыткой упростить то, что не поддается объяснению. Она не холодная, она научилась защищаться. Не одинокая, просто не раздавала чувства напоказ. Не злодейка, а актриса, которой доверяли самые сложные роли, потому что только она могла выдержать такой вес. Сегодня Денис Чекер – это не просто имя. Это символ. Символ стойкости, молчаливого достоинства и редкой честности перед собой. Она не стремится нравиться. Не гонится за лайками. Не строит карьеру на скандалах. И именно поэтому зритель верит каждому ее взгляду, каждому слову, каждой роли. В ее истории нет идеального финала. Но в этом и сила. Потому что настоящая жизнь не сериал с прописанным концом, а путь, в котором важна каждая сцена.
Денис не просто выжила в этом мире, она осталась собой. И, возможно, именно это и делает ее такой редкой в эпоху, где громче всего слышны те, кто говорит больше, чем чувствует. Она доказала, даже самые крепкие маски однажды трескаются. Но если за ними есть человек, он возвращается. Спокойно. Уверенно. Навсегда. Спасибо, что досмотрели до конца. Если эта история тронула вас, обязательно поставьте лайк, подпишитесь на канал «Любовь и мечты» и поделитесь своим мнением в комментариях. Мы продолжаем рассказывать о тех, чьи жизни словно киносценарии. Не пропустите новые видео, впереди еще больше сильных историй.